Вопрос президента Чеченской Республики Ичкерии Аслану Масхадову. Вот уже более 2,5 лет продолжается джихад в Чечне. Не могли бы вы рассказать нам о самых трагических моментах этой войны? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ассалату вассаламу аля расулиллахи. Амма ба'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Война — это трагедия. На войне убивают людей. И в первую очередь это трагедия для мирных людей, которые каждый день погибают сотнями. Женщины, дети, старики, ни в чем не повинные люди. Тем более наш враг или страна, которой мы воюем, это безбожная страна. Практически мы воюем с Кораном в руках против безбожников. И противник наш без человеческого лица. Каждодневная зачистка населенных пунктов, их сотни, это очередная трагедия для мирных жителей. Потому что наш враг ведет войну не с муджахидами в основном, а против мирных людей. Против женщин, против детей, против стариков. Можно привести некоторые примеры, их сотни, их тысячи. В населенном пункте окраине города Жахар, Алды, в начале этой войны, они выхватывали детей из рук матерей и стреляли в затылок грудных детей. За 2,5 часа они убили 75 человек. Селение Мескарюрт буквально месяц тому назад они живыми закопали в землю 20 человек. Там же рядом селение Курчалой они ночью увели мать 6 детей, и до сих пор неизвестно, где это она. Я еще раз повторяю, это война против мирных людей, против мирных мусульман. Потому что враг наш коварный, трусливый, как я говорил, без человеческого лица, в прямом бою с нашими муджахидами. Им бывает очень трудно, поэтому они прямого столкновения избегают, потому что они терпят поражение. Как я говорил, это трагедия для мирных людей. А для муджахедов это обязанность перед Аллахом. Они выполняют свои обязанности, они мстят и будут мстить. Вы провели расширенное заседание Государственного комитета обороны Маджлис-Шура с участием правительства и военным командованием республики. Расскажите, пожалуйста, какие вопросы обсуждались на этом заседании? Да, с 27 числа по 4 июля, 27 июня по 4 июля состоялось расширенное заседание Государственного комитета обороны Маджлис-Шура. Цель проведения этого заседания – это практически переход от методов партизанской войны к централизованному управлению военными действиями, активизации боевых действий и подготовка к проведению летне-осенней военной кампании по освобождению территории нашего государства от российских варваров. Главный вопрос на этом заседании стоял – это объединить все боевые группы, все джаматы, все подразделения под единое командование и переход к централизованному управлению, то есть к укреплению единства в рядах движения сопротивления.
Также на этом заседании стоял вопрос внесения частичного изменения, то есть дополнения к ныне действующей Конституции Чеченской Республики Ичкерия. То есть также укрепление государственной и военной дисциплины в соответствии с Кораном и Сунной пророка. Также на этом заседании назначены и утверждены командующие фронтов, секторов и направлений. То есть решены кадровые вопросы. И также рассмотрены вопросы социального характера, оказания помощи семьям шахидов, раненым и беженцам. Какие важные решения приняты были вами на этом заседании? На этом заседании, на мой взгляд, принято самое важное решение, это военное решение. На этом Меджлис Шура, заседание Государственного комитета обороны, для оперативного руководства боевыми действиями создан военный комитет. Практически под военным комитетом будет объединение всей этой группы. И создано центральное единое управление всеми боевыми группами, джаматами и подразделениями. Руководителем военного комитета назначен дивизионный генерал Шамиль Басай. Он же назначен заместителем главнокомандующего Наибу. И также на первом заседании военного комитета в последующем разработана тактика ведения боевых действий в летний-осенний период. Какие отношения у вас с командирами, находящимися за пределами республики? И каких конкретно действий вы от них ожидаете? Все командиры, где бы они ни находились здесь на территории нашего государства или за пределами, это наши братья. И сегодня у нас один враг – это Россия. Российские оккупанты, российские агрессоры, палачи нашего народа, палачи мусульман. Поэтому, кто бы где ни находился, командир, муджахид, любой гражданин чеченского государства может приехать сюда, в нашу страну, в свою страну и воевать с кафиром. Здесь это удовольствие достаточно. Какие надежды вы возлагаете на состоявшееся заседание и какой прогноз ваш на будущее? Прогноз на ближайшее будущее – это победа над нашим врагом, над кафиром. Мы обязательно победим, потому что Аллах говорит: объединяйте свои ряды, держитесь как за одну веревку. Если мы сегодня речь ведем, что мы объединяем все силы, и все будут воевать с агрессорами, с нашими врагами, под единым руководством, централизованным управлением, будет один низам, я считаю, что это уже победа. Победа. И я уверен, что Аллах нам поможет построить государство, где восторжествует закон Аллаха и свобода чеченскому народу. Что бы вы хотели сказать мусульманам мира? Мусульманам мира я хотел бы задать несколько вопросов. Первый: почему так обесценена кровь мусульман в этом мире? В чем причина?
когда эта кровь так дорого оценена всемогущим Аллахом. Почему мусульмане не имеют права жить по законам, которые предписал им в Коране Всевышний? Почему мусульман делят по группам, вешают ярлыки, террористы, фундаменталисты, сепаратисты, и затем убивают? Я хотел бы обратиться ко всем мусульманам мира и сказать, что сегодня муджахиды, которые воюют в чеченской стране, участвуют в этом священном большом джихаде, едины как никогда. Я не хотел бы, чтобы нас кто-нибудь где-нибудь делил на группы, на джаматы, на разные отряды. Мы едины, это наша победа. Это наша победа. И все мы братья по вере, и смысл нашей жизни — это джихад на пути Аллаха и месть за кровь наших братьев мусульман. Мы не террористы, не фундаменталисты, мы истинные мусульмане. Мы рабы Аллаха. Другого хозяина не признаем и не признаем никогда. Все, кто нам оказывает помощь в этом джихаде, с оружием в руках, морально, материально, это тоже наши братья. Им воздаст всемогущий Аллах за их благие дела. Аллаху Акбар.